Это ж... Ребята, это жизнь. Для этих нас сейчас унесет нахуй. Давай еще, давай назад. Слышь, я чуть... Тихо, тихо, тихо. Оп, оп, все нормально. Раз, раз, раз. Тихо, тихо, аккуратнее. Твою мать, деда, блядь. Ёп. Ну это жесть, это жесть. Сейчас пьянем, блядь, все не уедем. Он падает, смотри. Ё-моё! Да ну. Офигеть, я в шоке. Блин, удачно он упал. Ты что, ложишь его сюда? Быстрей. Там вообще, смотри, нифига не видно. Иди в... Офигеть. На проводах. Ти там з резеток хоч повитягуєш. Диви, провідця висить. На Тимчука. Дорвалися, блядь. Дощу, блядь. Вийшов такий. Йоп. Глянь, що з цим зробили. Фільтром, блядь. Ё-моё, та випряли. Вон диви, дірки. Глянь, та сторона навскрізь світить. Да.
Ёб твою мать, блядь. Ну все, она ушла. Look at that. That is a water spout, man. Я не понял, мы куда приехали-то? Приближается смерть, скажи. Под лежаками уйдите оттуда, под навеса. Уходите, смерть идет вон. Уйдите оттуда, говорю. Женщина, что вы на меня смотрите? Говорю, уходите оттуда, ва. Да ладно, пусть уже стоят. Уже бесполезно им говорить. На море, посмотрите, смерть идет. Уходите оттуда, говорю. Быстрее давайте! Блять, он сюда идет! Да быстрее уходите оттуда, говорю! На базу побежали, закрывай!